Добрый день, уважаемые зрители и подписчики канала. Я бы сегодня хотел рассмотреть котел серии Classic торговой марки Neon. Я бы хотел сегодня подключить его к, нашей, к нашему стенду импровизированной системе отопления и посмотреть, как он будет работать в аварийных режимах работы. То есть мы будем прогревать систему и принудительно создавать аварийную ситуацию. Это вот перекрывать кран будем, будем Принудительно выключает циркуляционный насос и посмотрим, как на это будет реагировать котел. Приятного просмотра. Торговая марка Neon, серия Classic, семистерное управление, электронная плата. семистерная коммутация, электронная плата управления. Значит, систему мы нашу уже разогрели до 46 градусов. Вот сейчас немножечко еще добавим. Вот включился нагрев. Вот. И попробуем с вами сымитировать, ну, например, отказ циркуляционного насоса. Сделаем его следующим образом. Ждем Значит, температура у нас сейчас начала аномально расти. Все 9 киловатт фактически без циркуляции. Вот сейчас э, уже 41 градус. Растет прям быстро. у нас ничего не получилось потому что у нас сработал температурный датчик на 75 градусах 76 вот мы сейчас видим немножечко есть инерция 77 но нас же это не устраивает давайте добавим включился нагрев смотрим Максимальная температура у нас 85 градусов, то есть на 85 у нас должен штатный датчик, даже не аварийный, а штатный должен полностью выключить нагрев. Но у нас должна быть еще инерция. То есть вот сейчас мы посмотрим, какая у нас все-таки будет инерция. Так, у нас уже есть легенькие гидроудары. 92, нагрев выключился. То есть сработала штатная автоматика котла. Вот инерция у нас продолжает еще идти вверх. То есть 85 отключения без циркуляции на мощности 9 киловатт. Вот мы видим уже у нас 104, вот 105. Немножечко будет еще, я думаю, градусов до 120. Но при этом у нас должны сработать предохранители. 108 нагрева нет. То есть это просто инерция. 109. Прям как-то неинтересно. У нас получается автоматика котла выключила на максимальной температуре. Это при полном отсутствии циркуляции. То есть насос у нас вот, провода висят обкусаны. Вот, значит, инерция у нас дошла до 109 градусов. И все прекратилось. Температура, штатный термометр показывает 107. Температура по пирометру у нас. 104. Ну, где-то погрешность есть. Может быть, перометр, может быть, сам датчик. Фазы у нас, значит, на входе вот они есть. Вот они все три. На выходе нет. Нагрева не происходит. Так, ну, мы сейчас попробуем, значит, соединить насос. Вот. Так, вот мы сейчас подключили обратно насос, сейчас подадим напряжение для того, чтобы он с теплообменника у нас нашу горячую воду в 102 градуса выгнал в батареи, немножко судить теплообменник и попробуем еще раз отключить принудительный насос. Так, нагрев у нас уже включился. Давайте посмотрим, сработали ли у нас предохранители. Нет, предохранители все еще целые пока еще не сработали. Ну, 56-55 текущая температура, 54. Давайте сейчас посмотрим, она стабилизируется у нас, и мы попробуем еще раз принудительно выключить насос. Так, 52 градуса, температура, в принципе, пошла э, у нас на рост, довольно так интенсивненько. Ну, давайте попробуем сейчас. 50 температура на максимум у нас все накручено 53 давайте до 60 и тогда выключим насос 55 Хотя вот тоже в трубах были слышны гидроудары, то есть у нас трубы шевелились, немножко подшив пывал автоматический Маевский. То есть было слышно, что в теплообменнике внутри водичка потихонечку подкипает и образовываются воздушные пробки, которые уже выходят через автоматический Маевский. Так, ну что, 60, пробуем, выключаем насос выключили ждем инерции значит нагрев у нас все еще работает термо э, наш, э, наша регулировка температуры на максимуме то есть это 85 градусов то есть как минимум э, не аварийная э, защита то есть это штатная автоматика должна у нас будет выключить котел на 85 градусов дальше будет рост инерции и уже у нас, я надеюсь, сработают предохранители, если инерция будет слишком большая. Вот у нас уже слышны гидроудары. 88. У нас нагрев снова выключился. Температура по инерции все еще идет вверх. 98. 102. 105. 107. 108. 110. Так, ну, по-моему, по скачку побили рекорд. У нас термометр зашкалил. Что у нас первый 116. 107. 116 градусов. Итак, значит, котел у нас не получилось спалить просто отказом циркуляционного насоса. Срабатывает штатная автоматика котла. Да, есть инерция, но инерция не настолько критична, чтобы у нас срабатывали температурные предохранители. Попробуем более нещадный способ просто перекрыть кран. Включаем нагрев на котле. Значит, терморегулятор у нас на максимуме. Сейчас дождемся температуры градусов, ну, пускай 60 вот, и мы перекроем кран. Текущая температура у нас 61, ну почти 62 градуса. Вот. Котел на пике своего разгона, мощность 9 киловатт. Перекрываем кран. Работала автоматика котла. Нагрев выключился. На данный момент идет инерция. Уже больше 100 градусов. 102. Так, значит, на... Значит, на текущей температуре в 60 градусов. Ну, 60 даже с копейками. Мы перекрыли кран. Вот. У нас, значит... Сработала даже не аварийная защита, а штатная автоматика котла на температуре 85 градусов. Инерция дошла у нас до 109 градусов, ну и все, пока ничего не получается. Сейчас мы включили, открыли кран, включен циркуляционный насос, немножечко сейчас теплообменника студим, вот и попробуем еще разочек на максимальном разгоне, то есть попробуем его еще раз закрыть кран. Текущая температура 69 градусов падает, потому как выключен нагрев. Включаем, попробуем его еще разочек разогнать. Вот, значит, регулятор у нас на максимуме. Две ступени включены, это у нас мощность 9 кВт. Сейчас пойдет температура на сверх, мы попробуем еще раз принудительно закрыть кран. Давайте попробуем два крана закрыть. Посмотрим, может быть, как-то второй кран 65 градусов растет вверх. Закрываем. Закрыли. Закрыли. Смотрим. Так, сработал предохранительный клапан. Давление у нас подскочило за 3,2 бара. Ну, мы, получается, полностью перекрыли, полностью перекрыли расширительный бак. Так, на манометре давление уже 3,5 растет. Так, нагрев еще у нас включен. Или выключен. Да нет, нагрев выключен. У нас выключился нагрев. Прям аж не интересно. Почему-то с двумя закрытыми кранами у нас инерция получается даже меньше, чем с одним. Данный котел серии Classic достаточно стойкий к различным аварийным ситуациям. Но ни в коем случае не модулируйте, не создавайте их искусственно. Обязательном порядке эксплуатируйте котел с защитным кожухом. Обязательно эксплуатируйте данное оборудование с заземляющим контуром и придерживайтесь всех норм правил пожарной и электробезопасности. Всем хорошего дня, до свидания.